Саламатсыздар құрметті отандастар. Мы начинаем сегодняшний эфир на канале Мухтар Аблязов. Тут у нас некоторые технические неполадки. Мы должны были подключить видео по Украине, что сегодня 24 февраля 2026 года, ровно 4 года назад, 24 февраля 2022 года, Путин, Россия начали эту бесчеловечную кровавую войну против Украины, и вот Украина уже 4 года отбивается. Касательно этой темы, мы сегодня выступаем в эфир. Эфир называется «Как 4 года Путин берет Киев за 3 дня? Токаев спасет Газу, а не Казахстан». 15 марта митинги. Вот, уважаемые друзья, тема сегодняшнего эфира. Сегодня один из важных эфиров. 4 года уже, как эта бесчеловечная война продолжается. Мы об этом расскажем. И также в западных странах, в Америке, международные лидеры обсуждают касательно мирного соглашения войны России против Украины. Куда это приведет, обо всем сегодня расскажем. Сегодня спикерами являются один из лидеров Координационного совета оппозиции Казахстана Барлык Миндыгазиев, а также я, координатор штаба Заманбек Талиулиев. Сегодня, прежде чем передать слово Барлыку, он расскажет касательно международной ситуации, я бы хотел коротко рассказать по Украине. Мы Демократический выбор Казахстана, Координационный совет оппозиции Казахстана, поддерживаем Украину в этой войне. Мы верим, убеждены, что Украина победит. Колесо истории двигается туда, что Украина в любом случае победит и Россия развалится. Конечно, мы хотим, чтобы это произошло очень быстро, но уже вот 4 года продолжается, и нас вдохновляют украинцы, которые, несмотря на очень сложные ситуации в Украине, заявляют о том, что они будут биться до конца с этой кровавой, бесчеловечной Россией, которая начала войну против Украины. И здесь мир в каких условиях будет, как это будет происходить, давайте это все сейчас обсудим сегодня с нашим спикером Барлыком Миндыгазиевым. Барлык, прошу, слово вам. Салам алейкум, Заманбек, салам алейкум, казах еле. Приветствую всех слушателей и зрителей канала Мухтар Аблязов, канала 1612 информационного канала. Приветствую всех казахстанцев. Сегодня, да, действительно, сегодня очень такая, скажем, круглая дата. И я бы так сказал, это очень кровавая дата в истории современного мира, который в 2022 году развязала фашистская путинская Россия против Украины. 4 года. Это огромный срок, это огромные человеческие жертвы среди мирного населения, среди защитников Украины. Но тем не менее сегодня Украина стоит на форпосте, на защите всего цивилизованного мира. Поэтому мы, как и сказал вначале Заманбек, мы в подавляющем своем большинстве казахстанцы, я надеюсь, и мы от имени Координационного совета оппозиции Казахстана, Демократического выбора Казахстана с самого начала поддерживаем именно Украину, независимость Украины, ее будущее Украины мы видим только в Европе, потому что это европейская страна, украинцы очень умный народ, очень мужественный народ, как показали эти все 4 года. К сожалению, эта война, за эту войну украинский народ платит своими жизнями, своими детьми, своим кровью, что называется. И поэтому все, лично я преклоняю свое колено перед украинским народом, перед украинскими героями, которые сегодня воюют за независимость Украины, за весь цивилизованный мир. Конечно, мы всецело поддерживаем Украину, и поэтому всегда говорим в этом, всегда призываем казахстанцев ставить лайки, писать комментарии.
и с такими комментариями, как «Слава Украине», «Героям слава», чтобы мы показывали, что мы, казахстанцы, вот, поддерживаем Украину. Вот, но я хотел бы сегодня провести своего рода, ну, анализ, что ли, или как бы причины этой войны. Откуда пошла эта война вообще? Конечно, сегодня многие аналитики, военные эксперты, даже лидеры европейских государств критикуют нынешнюю администрацию Белого дома, президента Трампа. Ну, в основном это как бы справедливо, я согласен с этой критикой, но я хотел бы копануть дальше и показать истинную причину этой войны. И как я всегда в предыдущих эфирах говорил о том, что эта война началась еще задолго до 2022 года. Она началась в 2014 году, когда Россия захватила, аннексировала Крым. И в то время лидеры европейских государств, особенно Германии и Франции, они, вы помните, это Минское соглашение 1, Минское соглашение 2, когда они навязывали Украине эту кабальную как бы условие мира, вот, и которые сегодня пытаются навязать, опять-таки, уже поменялись ролями, сегодня навязывает уже нынешняя администрация президента Трампа этот мир. Но мы всегда говорим о том, что не может быть мирного соглашения с людоедами, с откровенными, с такой милитаристской, шовинистской государством, которое возглавляет Путин. И любое соглашение с таким людоедом, это будет давать еще больше, что называется, прибавлять будет аппетит такому монстру, как и военному преступнику, как Путин. И поэтому весь мир сегодня, по крайней мере, Европа осознает опасность, прежде всего именно осознает опасность именно в Европе. И сегодня мы видим, как Европейский Союз стоит вместе с Украиной на защите интересов суверенитета Украины. Конечно, вот мы видим, как все это меняется. Хотя вначале я считаю, что именно Европа способствовала этой огромной полномасштабной войне. Еще раз говорю, эти Минское соглашение 1, Минское соглашение 2, которые, по сути, ну, дали Путину территорию Украины, сдали Путину территорию Крыма, потом сдали часть Восточной Украины. Вот откуда шла война. И при этом я хочу отметить, что при этом Европейский Союз и лидеры Европейского Союза делали бизнес с этим путинской фашистской Россией, покупали не газ, нефть, ну, практически все, инвестировали вот, в свои инвестиции в Россию. Мы знаем, особенно германские компании, автомобильные компании, германские концерны инвестировали огромное количество денег. Вот этот, мы помним, Северный поток-1, Северный поток-2. Это как раз все происходило параллельно. То есть, с одной стороны, они как бы торговали территорией Украины, с другой стороны, они торговали с путинской Россией. В результате сегодня Путин теперь угрожает самой Европе. Вот откуда война пошла. Конечно, в тогдашней администрации Белого дома во главе с Обамой, все они виновны в том, что сегодня в Украине идет такая вот бесчеловечная война, уничтожает мирные города, вот, морит голодом и холодом. Вот, если подводить итоги, ну, до этого еще раньше было, мы помним, Будапештский меморандум, который был подписан во времена Клинтона в 1994 году. Все эти, почему я об этом сегодня говорю, об этих соглашениях, я это говорю на фоне того, что сегодня ведутся переговоры, так называемые, я это называю пактом Путина и Трампа, это которые навязывают сдачу украинских территорий, дополнительно еще сдачу украинских территорий путинскому режиму. И что с этого ничего не будет. И мы все время с самого начала об этом говорим. От имени Координационного совета оппозиции Казахстана, что никакого мирного соглашения не будет и не получится. И я вчера слушал интервью Владимира Зеленского, президента Украины, телеканала CNN, и когда
журналист спросила, что вы ожидаете от Трампа, он тогда сказал коротко и ясно, что мы хотим, чтобы Трамп стоял на нашей стороне, на стороне Украины, а не на стороне Путина. Но сегодня де-факто и по факту получается, что нынешняя администрация стоит на стороне Путина. И это, я говорю об этом, к сожалению, но вот так геополитика меняется. Сперва Европа была на стороне России, теперь Европа сейчас стоит на стороне Украины, теперь США стоит на стороне России. Вот идет вот такой геополитический тренд. И, в общем, я на все это, несмотря на то, что 4 года Украина воюет, я в плане геополитическом, как бы, если в геополитическом масштабе смотреть, то сегодня вот этот эффект Трампа, он как раз-таки, в чем его плюс, в том, что он такими своими действиями, он как бы помогает Украине объединиться с Европой, и Европе объединиться с Украиной. И мы знаем о том, что Европейский Союз выделил 90 миллиардов евро для поддержки военно-промышленных комплекс, для поддержки экономики Украины. И это говорит о том, что война заходит в долгую фазу. И, к сожалению, да, эта война будет еще длиться, как минимум, по нашим расчетам, если вот в таком виде будет идти, это будет как минимум 2-3 года еще. Это, говорят военные аналитики, это при том, что если Соединенные Штаты, именно администрация Трампа, не развернутся, не станут на сторону Украины, как просит Зеленский, то эта война будет долгая. И я считаю, что те преобразования, которые сегодня идут в Соединенных Штатах, это влияет не только на украинскую войну, но и на весь мир. Вы знаете о том, что сегодня рейтинг Дональда Трампа опять пробил очередной исторический уровень. По независимым оценкам, опросам, его рейтинг еще упал до 34%, где-то даже говорят о 32%. Берем 34%, это очень много. Это все из-за того, что вот эта война, которую он, торговую войну, организовал в отношении наших союзников, европейских стран, в отношении вот эту политику, тарифную политику, это все сказывается именно на экономике и на геополитическом влиянии Соединенных Штатов. И здесь Соединенные Штаты прекрасно это понимает гражданское общество, поэтому эти рейтинги показывают, что популярность Трампа падает. И это говорит о том, что и Конгресс, и Верховный суд, который отменил эти тарифы Дональда Трампа в отношении наших союзников Соединенных Штатов, в отношении Европы, это говорит о том, что система сдержек и противовесов в Соединенных Штатах работает. Какой бы там ни был президент, все равно общество, политическая система развернет Трампа к тому, что он будет действовать в союзе с Европейским Союзом, он будет действовать в поддержку Украины. Это неизбежный вопрос. Вопрос не в том, что это кому-то выгодно Европе или Соединенным, это выгодно всем цивилизованному миру. Это влияет также на мировое лидерство Соединенных Штатов. Это такой прагматический подход. И я уверен, что в ближайшее время, как только Трамп еще раз убедится в том, что Путин недоговороспособен, будут поставляться серьезное оружие Украине, и будут вводиться уже не только там санкции, но и будут вводиться эмбарго в отношении России. Я в таком плане смотрю позитивно. Я, как всегда говорю, вначале этот эффект Трампа, он вызвал обратный эффект. И здесь в Соединенных Штатах все-таки, идет такой, пытаются развернуть нынешнего президента, все-таки поддерживать Европейский Союз, вести с ними торговые отношения. И это то, что Верховный суд, я считаю, это исторический момент, показал, что это прежде всего касается интересов американского капитала, это касается интересов американского народа. Все эти тарифы, они ударили прежде всего по американским компаниям, ударили по
американскому потребителю. Вот. И вот сегодня я считаю, что вот такой расклад, он идет на пользу, пойдет на пользу Украине, и, соответственно, Украина обязательно выстоит и обязательно получит оружие и от Европейского Союза, и от Соединенных Штатов. Сейчас идет конкуренция, как вы знаете, между военно-промышленным комплексом Соединенных Штатов и военно-промышленным комплексом Европейского Союза, потому что это большой бизнес. Чем больше будут продавать оружие, тем больше эта страны будут являться лидером на международной, как бы, мировой, как бы, арене, вот, на международном мировом рынке оружия. И вот я считаю в этом плане большой позитив. Ну и, соответственно, наша позиция, Координационного совета оппозиции, особенно лидера нашего Координационного совета оппозиции Мухтара Аблязова, о том, что Украина не выстоит, если она будет вот так дальше 3-4 года вести такую войну на истощение. Украина не выдержит против такой огромной России с ее огромными ресурсами. И поэтому есть конкретный план действий, его так называемый у себя в штабе, план Маршалла для Украины, для спасения Украины, что нужно Украине защищаться, свою страну и свою независимость своей страны агрессивно. Нужно бить так же, как и Россия бьет по энергетическим объектам. Украина также должна наносить удары по этим энергетическим объектам, также бить по портам, по Черноморским портам, по Балтийскому морю и по различным грузовым судам, неважно, там нефть они везут или какие-то товары, все это идет, подпитывает фашистскую Россию, подпитывает их военно-промышленный комплекс. И вот этот уже на протяжении как минимум 2 лет, мы об этом постоянно говорим в каждом эфире от эфира, о том, что это вопрос выживаемости Украины. Сегодня это для того, что мы предлагаем такой как бы план действия, конкретный план действия, реалистичный план действия для того, чтобы сохранить украинцев как нацию, сохранить их героев, которые сегодня находятся в окопах, которые находятся на передовой. Вот. И это просто вынуждено так, иначе Украина не выстоит, если даже независимость, если Европа будет поставлять оружие, ракеты, если они не будут наносить по таким объектам, за которые Россия получает экспортные доходы, сотни миллиардов долларов, война не будет закончена и в течение 2 и 3 лет. Вот, ну и все-таки мы видим о том, что Украина наладила производство своих крылатых ракет «Фламинго». И вот мы видели видео подтверждение тому, что 2-3 дня назад украинские вооруженные силы нанесли удар по производству ракет и по производственным военным цехам. Стратегический объект, военно-стратегический объект России. Это говорит о том, что Украина переходит уже, уже использует свои ракеты, помимо того, что они используют свои дроны. Вот, уважаемые казахстанцы, ситуация такая, что рано или поздно Украина выстоит, используя возможность свою, вот то, что предлагаем мы, как координационную оппозицию Казахстана. И, соответственно, мы считаем, что Европейский Союз и Соединенные Штаты, они будут вынуждены вместе работать и против как бы влияния России, вот как фашистской России, так называемой страны из оси зла. Вот я бы вкратце хотел бы так сказать. Да, спасибо, Барлок. Я бы хотел еще добавить, тут, уважаемые украинцы, уже 4-й год, как продолжается эта бесчеловечная кровавая война, которую развязал Путин. Но прежде чем сейчас добавить, уважаемые друзья, нас сейчас свыше 1000 человек сидят в эфире, и из них поставили 320 только лайков. На каналы Мухтара Аблязов 16-12, на наши каналы идут постоянные атаки, мы попадаем в теневые баны. Они банят, чтобы нас не услышали как казахстанцы, так и украинцы, и нас смотрят из бывших стран СНГ, из России, из Украины, из центральноазиатских стран, да, Казахстан, Кыргызстан и так далее. Поэтому нас банят, чтобы та линия, которую мы продвигаем, показываем, рассказываем,
нашим гражданам, и не только нашим гражданам, в целом людям, которые проживают на территории бывших стран СНГ, ну, нас отправляют в такой теневой бан. Поэтому хочу попросить вас поставить лайки. Вот на экране 2 раза нажимаете быстренько, палец вот так вот, или палец нажимаете лайк. Пишите комментарии, делитесь этим эфиром, смотрите и отправляйте в разные чаты. Благодаря таким действиям мы можем вот этот теневой бан убрать как-то, попытаться, уважаемые друзья. Вот прошлые разы до этого нас банили 40-50 раз, у нас эфир упал, потом благодаря вашей поддержке мы пробили этот бан, опять просмотры более хорошо шли, а сейчас обратно попали в такой теневой бан. Поэтому просьба ставить лайк, подписаться на YouTube-канал Мухтар Аблязов. Когда вы подписываетесь, нужно нажать на колокольчик, чтобы к вам приходили уведомления. Также, чтобы эти уведомления приходили, очень важно нажать именно на YouTube-канале, смотреть разного рода видеоролики, которые мы публикуем на канале Мухтар Аблязов. Поэтому помогите, пожалуйста, нам выйти из теневого бана. Что я хотел добавить по Украине? Уважаемые друзья, мы на примерах, что происходит в мире, что происходит на фронте, в Украине, что происходит в этой кровавой войне, которую Россия начала против Украины, рассказываем нашим гражданам и показываем, какую нам страну нужно строить, как реагировать на те или иные события, на соседей, таких как Россия, Китай и так далее, агрессор Россия, да, на данный момент. Вот, поэтому рассказываем, показываем. Вот смотрите, у нас тоже в Казахстане многие люди говорят, а Запад почему не помогает, почему Запад не спасает и так далее. Пока народ Казахстана или Украины и так далее сам не будет бороться, сопротивляться за свою страну, за свою независимость, за свое будущее, никакие другие страны не будут помогать. Вы это видите, мы это видим. Вот в Украине, например, да, кровавая Россия напала, Украина сопротивляется, борется за свою страну, за свою независимость, за свой народ, и им помогают европейцы. До этого помогали при Байдене еще Америка, а сейчас при Трампе никакая помощь не идет, просто Трамп говорит, вот это, там оружие и так далее, конечно, поставляют из Америки, но только все эти оружия, боеприпасы и так далее, все покупают за деньги европейцев, которые безвозмездно сейчас дают Украине. Вот таким образом Европа поддерживает. И здесь есть момент. Мы все хотим, чтобы Украина победила. И колесо истории туда двигается. Россия развалится, Украина победит. Да. Но другой вопрос, каким образом? Там вот сейчас обсуждают мир, соглашения. Россия требует, чтобы Украина ушли от тех территорий, которые Россия еще не захватила. Украина говорит, нет, мы не будем отдавать эти территории. И получается, на только этой основе можно увидеть, да, что война будет дальше продолжаться. Но есть следующая логика. Чтобы эта война остановилась, если Россия не развалится, эта война будет продолжаться и дальше. Да, пока если даже на какой-то период заморозится, там, на какой-то период будет мир, завтра Россия, это диктаторский кровавый режим Путина и так далее, этот режим преступный, понимаете, захочет больше еще территорий, не Донбасс, а всю Украину и так далее, заново будут воевать. Это вот второй момент, да, и еще третий момент. Даже если мир, соглашение якобы, которое сейчас продвигают Трамп и Путин и так далее, будет, а кто будет восстанавливать разрушенную Украину? Россия, что ли? Нет, Россия скажет нет. Там в мирном соглашении не было никакого, что Россия будет восстанавливать. Видите? И поэтому здесь очень важно отметить, что у Украины сейчас у себя есть возможности разгромить Россию, вести сокрушительные удары, чтобы Россия потеряла деньги, порядка 500 миллиардов долларов как минимум, и в реальности потеряли возможность финансировать эту бесчеловечную войну. Украине нужно сделать так же, что делает Россия сейчас с Украиной. Бомбить энергетические объекты,
По всей Украине сейчас очень тяжелейшая ситуация, света нет, тепла нет, воды нет, энергии нет и так далее. Много чего происходит. Но народ Украины защищаются, поэтому они говорят, что будут, несмотря на все эти тяжелейшие ситуации, которые в Украине происходят, они будут биться, стоять до конца и добиваться победы. Да, только победа Украине принесет мира, а именно вот таким образом нужно бить энергетические объекты России, закрыть Черные и Балтийские моря, чтобы у России не было возможности отправлять свой нефть, металлы, золото и много чего другого в экспорт, чтобы они не могли продавать ничего и, соответственно, не получили денег в бюджет. Да? Соответственно, раз в бюджете денег нет, они не смогут финансировать военных, финансировать вот эту всю бесчеловечную войну. Вот такие действия нужны. Поэтому вот некоторые говорят, Украине западные партнеры или Америка, или Европа не позволяют бить по России. Но этого же нет. Мы видим, что по Москве, по другим территориям России, по нефтеперерабатывающим заводам и так далее, НПЗ, идут атаки. Но эти атаки, к сожалению, не приводят к тому, что нужно для Украины. А Украине нужна победа, чтобы Россия развалилась и выплатила все репарации и восстановили весь ущерб, который они нанесли. А для этого нужно вот такие действия, перекрыть всю экономику России, чтобы Россия действительно развалилась. Вот такие действия нужно сделать, поэтому очень важно мобилизоваться, вот такого рода нарезки, обращения делать к офису Зеленского и так далее. Одним словом, мобилизоваться также и украинцам. Да, мы, Координационный совет оппозиции Казахстана, во главе с нашим лидером Мухтаром Аблязовым, желаем и убеждены, что Украина победит, и рассказываем, вот так вот выходим, как действовать в Украине, какие-то аналитические записки, и много чего показываем и рассказываем нашим гражданам, как нужно валить эту Россию, да? Вот, поэтому очень важно продвигать этот эфир, уважаемые друзья. Просьба ставить лайки, делиться с этим эфиром. И одним словом, если резюмировать, война остановится только тогда, когда Украина победит, Россия развалится, и всю энергетику России, всю инфраструктуру России, когда Украина развалит так же, как сейчас происходит в Украине. Вот, Заманбек, я хотел здесь, если... Да, как раз Бarbara. хотел здесь добавить еще один момент здесь, то, что вначале я сказал, что все, что происходит в Соединенных Штатах, это будет влиять на весь мировой порядок и в экономическом плане, и в военном плане. Сегодня вечером запланировано такое обширное интервью, не интервью, а выступление Дональда Трампа, который сегодня озаботился о своем рейтинге, который, я сказал вначале, там опустился до 34% поддержки его политики. Это они сегодня, нынешняя администрация озабочена, особенно в республиканской партии, в Конгрессе озабочены этими рейтингами. И вначале вот было видео, хотя это немножко было ошибочное видео, но оно тоже имеет значение, это видео, как раз было показано, как идет наращивание военного присутствия, как в море, как воздушное присутствие, наращивание идет вооруженных сил, морских сил, сухопутных сил вокруг Ирана. Это, я как говорю, что ситуация вот в Соединенных Штатах, она будет влиять на мир. И вот этот видео, которое было вначале показано, о том, что идет, что рано или поздно Соединенные Штаты нанесут удар по Ирану, по иранскому режиму. И мы видим, что и иранский народ до сих пор продолжает протесты, массовые протесты идут по всему Ирану. И об этом говорит и нынешняя администрация, президент Трампа, сегодня союзники наши, Соединенные США, в Саудовской Аравии и Эмиратах, они, в общем-то, поддерживают вот эту идею смещения режима Аятоллы в Иране. И рано или поздно этот режим будет смещен, и удар будет нанесено. Это еще раз говорит о том, что для того, это я лично, допустим, так думаю, для того, чтобы Трамп
и его администрация спасли свой рейтинг, подняли свой рейтинг, они должны снести этот режим кровавый, вот, террористический режим Ирана, и дать возможность, чтобы Иран стал таким как бы дружественной страной Соединенных Штатов, и, соответственно, чтобы выдавить оттуда и российское влияние, и китайское влияние. Вот, уважаемые казахстанцы, что это рано или поздно тоже состоится, и поэтому мы от Координационного совета оппозиции всегда говорим о том, что у нас цель есть построить парламентскую республику по подобию, как это построено в Соединенных Штатах. Вот многие путают и думают, что США это президентская страна. США это является парламентская страной, где есть четкое разделение власти. И сегодня вот как раз таки это показывает, что рейтинг нынешней администрации очень низок, и они пытаются всячески спасти этот рейтинг. Вот. И делать они будут, соответственно, рано или поздно, как мы говорили в начале, что рано или поздно в Венесуэле тоже произойдет титанические изменения, рано или поздно Венесуэла станет такой тоже открытой страной, демократической страной. Но на все это требуется время. Вот многие критикуют, еще раз говорю, то, что затянувшаяся вот эта помощь, военная помощь иранскому народу, но, уважаемые казахстанцы, вот если говорить, обращаясь к вам, такие военные операции, они не могут быстро происходить, потому что Иран является серьезным противником, врагом Соединенных Штатов, врагом Израиля, и поэтому к нему надо подготовиться тщательно, чтобы это такая военная операция или спецоперация была произведена с наименьшими затратами или потерями человеческих ресурсов. И поэтому идет подготовка. Но я вас уверяю, удар обязательно состоится, и этот режим будет смещен. Вот вкратце я хотел бы об этом добавить. Вот, Заманбек, про то видео, которое было поставлено в начале. Да. Ну, касательно международной ситуации, вот такая ситуация. Вот многие еще переживают, что сейчас в Америке появился вот с таким по мышлению такой же диктатор, как и Путин, как и Назарбаев, Токаев в Казахстане. Он дружит с диктаторами, Путина называет другом, с ним встречается, с военным преступником, убийцей народов, который вот устраивает сейчас геноцид против народа Украины, да, с ним жмет руку, улыбается, встречается. Но смотрите, почему мы всегда говорим, что Америку мы разделяем от Трампа. Поэтому мы говорим, вот Барлок здесь упомянул, касательно того, что мы будем строить парламентскую республику, чтобы выборность акимов, депутатов, выборность судей, прокуроров, выборность на всех уровнях, что все ветви власти были независимы друг от друга. И вот сейчас в Казахстане также про конституцию новую якобы рассказывает, да. И что здесь хотелось бы отметить, уважаемые друзья, уважаемые казахстанцы. Вот в Америке сейчас такой неадекватный президент Трамп, который рассорился со своими ближайшими союзниками европейскими странами и обнимается с диктаторами, такими как Путин, Токаев, Назарбаев и так далее. Но Трамп, какой бы по мышлению ни был диктатором, как бы он не хотел узурпировать власть, мы видим, что в Америке Трампа бьют, как судьи отменяют его решения, пошлины и так далее, так и народ в первую очередь активно выходит везде на митинги и говорит: Трамп не король, нам король не нужен и так далее. Видите? Поэтому мы говорим, что нужно строить страну по образцу ведущих стран мира. Поэтому не нужно бояться, что вот Трамп сейчас будет с диктаторами объединяться, что диктаторы усилятся. Да, есть такой страх у людей, есть вероятность. Но Америка никогда не позволит кому-то, ни Трампу, ни кому другому узурпировать власть. Вот, например, в Казахстане судью может назначить президент, акима, депутата, министров и так далее. Всех один единолично президент назначает. В России также. А в Америке это невозможно, это не сделают и не реализуют. Поэтому
Там и мэры, акимы, да, выходят против Трампа, актеры, певцы, народ, главное, в первую очередь, активно выходит на массовые митинги. Видите? Поэтому очень важно, чтобы народ был активным. Только тогда мы будем каждый народ строить страну такую, какую она видит. Американцы построили крутую страну. Европейцы также построили такие страны. Все к этому идет. Вот, я бы хотел добавить и здесь передать слово Барлоку касательно вот объединения с диктаторами. Вот Трамп создал Совет мира, и где пригласил одних диктаторов в этот Совет мира. Да, это вот эта авантюра, которые подал, к сожалению, президент Соединенных Штатов, вот так называемый Совет мира, я его еще называю Совет диктаторов или лохотрон Трампа. Вот это бесперспективная организация, которой нет будущего, куда вошли практически все диктаторские и авторитарные страны. Поэтому здесь, когда Токаев, ну, извините меня, лижет или целует, извините меня, одно место у Трампа, это выглядит очень позорно в то время, когда у нас в стране экономика, что называется, трещит по швам, когда люди записывают такие видео, челленджи. Мне нравится, вот последний раз я видел видео, где обычные граждане Казахстана говорят о том, что зачем нам помогать Газе, который разрушил Израиль, почему Казахстан должен помогать там, когда у нас свои здесь есть секторы Газа, если отъехать от Астаны там, или от Алматы вглубь государства, вглубь страны, там народ практически нищенствует. И вот эти постоянно ежегодно идут потопы, и бедные граждане Казахстана не могут, не могут даже платить за коммунальные услуги. Вот на этом фоне этот пятиязычный дипломат, вот, лишь бы того, чтобы угодить президенту Трампу за его идею, бессмысленную идею, вот, и таким образом пытается заслужить, что называется, доверие или как бы получить своего рода крышу со стороны Трампа. Но я вам скажу, что это все делается Токаевым не из-за того, что он таким образом хочет сделать как бы там, ну, как бы знак уважения Трампу, а делает это из-за того, что они боятся, что Трамп может в любое время развернуться и ударить санкциями, так как прекрасно здесь в Соединенных Штатах понимают прекрасно, что Казахстан и страны Центральной Азии помогает обходить вот, международные санкции путинской России и помогает вести торговлю с Китаем, который является нашим, ну, как бы торговым соперником Соединенных Штатов. Это так долго не продлится, и поэтому он пытается таким образом, что называется, подкупить вот, Трампа. Но это временное явление, и это не поможет Токаеву, так как в стране идет ухудшение экономической ситуации, малый и средний бизнес обложен налогами, и, соответственно, в это время как раз-таки и замутил эту фейковый референдум по так называемый по проекту Конституции. Вот. И они это прекрасно понимают, что у них осталось очень мало времени, и они пытаются таким образом получить поддержку от Трампа. Вот. И я считаю так, что это, конечно, позорно смотрится на фоне того, что народ Казахстана бедствует, чтобы помогать вот, Газе. Мы не против того, что восстановление Газа, но это не должно быть восстановление за счет диктаторских стран. Им не интересует, их не интересует народ, палестинский народ, который страдает. Это просто очередной, как я сказал, финансовый лохотрон, который просто эти деньги будут собраны и потом будут потрачены неизвестно, ну, как, на какие-то свои личные проекты, но они не пойдут на поддержку палестинцев. Это никогда такого не произойдет. Это должно решаться в рамках международных организаций. Ну,
как, в общем-то, это должны решать цивилизованные страны путем вот, такого открытого диалога, открытых выборов и так далее, выделять эти деньги на восстановление или не выделять. Но прежде всего должны выделять деньги те страны, которые разрушили как раз-таки эту палестинскую автономию, сектор Газа. Ну вот, вкратце я так хотел Тут сказать. Казахстан нужно спасать, а он говорит о том, что газу будет спасать, да, деньги отправлять. Да, и еще, кстати, Токаев же заявил 28 января, да, что 14 миллиардов долларов, 7 триллионов тенге были выведены в один из казахстанских банков. А вы знаете, что все эти банки принадлежат Назарбаеву. Сейчас они вместе с Токаевым крадут миллиарды долларов. Поэтому, когда они говорят, вот в Казахстане, в стране экономических и других проблем полно, Казахстан тонет, разруха, он говорит о том, что будет спасать сектор Газа. Тут нужно Казахстан спасать, а не сектор Газа. Тут он ни Казахстан, ни сектор Газа нигде не может спасти, он просто импотент, который разбрасывается словами. Если резюмировать вот в этом ключе, сейчас активно идет по Конституции, да, в стране проблем много, денег то на газу отправляет, то весь мир кормит и так далее. И тут, смотрите, на этот референдум, на эту Конституцию они потратят порядка 500 миллиардов тенге. Это почти 1 миллиард долларов. Представьте себе, на выборы. Это сейчас они заявляют о 20,7 миллиардов тенге на то, что будут проводиться референдумы, но уже посмотрите, да, сколько тут затрат на референдумы. Затем они должны будут уже сейчас дали команду учителям, чтобы они сбрасывали бюллетени, чтобы они в социальных сетях были активными и писали в поддержку новой Конституции Токаева, там какую-то премию, подачку обещают, да, блогеры, артисты, певцы, им концерт организовывают. И после того, как референдум проведут, они должны будут провести парламентские выборы, там бюллетени, там будут делать баннера с этими лжедепутатами, которые шестерки режима Назарбаева, Токаева, да, и на все это потратят 500 миллиардов тенге. Представьте себе, уважаемые казахстанцы, тут в стране проблем много, а Токаев просто деньги разбрасывают и миллиарды просто так крадут. Поэтому мы, Координационный совет оппозиции Казахстана, Демократический выбор Казахстана, рассказываем, показываем международную ситуацию, рассказываем, что происходит в стране, показываем, какие возможности есть у Казахстана, что мы говорим, наша задача свергнуть этот кровавый режим Назарбаева-Токаева и построить крутую страну по образцу ведущих стран мира. Это европейские страны, США, Япония, Южная Корея. Мы мобилизовываем народ Казахстана, призываем свергнуть этот режим. Поэтому режим Назарбаева-Токаева совершает атаку на нашу организацию, на нашего лидера Мухтара Аблязова. Вот в частности, они заблокировали наши аккаунты Мухтара Аблязова, Инстаграм, Фейсбук, ТикТок, Threads, многие аккаунты, мои аккаунты, Заманбек Тлеулиев, ТикТок, Threads, Фейсбук и Инстаграм удалили, информационного канала 1612. Они боятся информационного поля, уважаемые друзья. Видите, что в Казахстане информацию везде показывают, учителя радостные, молодежь якобы радостные, как будто все хорошо, новая конституция, примут все, у людей жизнь будет по-новому и так далее. Это все пропаганда. Поэтому они банят наши аккаунты и каналы. Просьба, уважаемые друзья, мы создали в Телеграме канал «Проблемы Казахстана» называется. Очень важно, чтобы вы создавали анонимные аккаунты под другими именами и публиковали наши материалы, политические материалы, которые мы публикуем на каналах Мухтар Аблязов, Заманбек Тлеулиев, 1612, Барлык Мингазиев, Ильдос Насипбеков и так далее. На наших каналах выходят те материалы, которые приведут к тому, что миллионы граждан Казахстана поменяют свое сознание, и эти миллионы будут действовать
бороться, сопротивляться против кровавого режима Назарбаева-Токаева. Поэтому просьба создавать Instagram, Facebook, TikTok, Threads, аккаунты под другими именами и публиковать политические материалы, которые мы публикуем на наших каналах. Пишите мне, Заманбек Тлеулиев, Мухтар Аблязов, Ельдос Насипбеков в Телеграме. Мы вам ссылки будем отправлять, куда отправлять. Какие публикации, материалы публиковать, ссылки на канал. И также наша задача, уважаемые друзья, в этом году добиться свержения режима Назарбаева-Токаева. Мы опубликовали фильм. Қазақ тілінде фильм шықты. Сұмдық. Токаев қазақ халқының сатқыны. Путин Қазақстанға әскерін кіргізді. Осы қазақ тілінде қаңтар жайындағы фильмді көріңіздер. Бұл фильмде қалай іс-әрекет ету керек, мынау Қанішер Назарбаев Токаев жүйесін қалай кепілді түрде, бейбіт жолмен, қан төгіссіз құлатуға болады, барлығы көрсетілген. Осы фильмді барынша жақындарыңызға, достарыңызға, жора жолдастарыңызға жан-жақты таратыңыздар. Бұл фильмді миллиондаған адамдар көруі өте маңызды. Көбісі айтады, біз қазақ тілінде материалдар көбірек шығаруымыз керек дейді. Міне қазақ тілінде шықты фильм «Сұмдық». Токаев қазақ халқының сатқыны. Путин Қазақстанға әскерін кіргізді фильмін таратыңыздар, көріңіздер. Қазақстанда 14 миллионнан астам қазақ тұрады. Бұл фильм кем дегенде 1 миллион просмотр көрсетілу болу керек. Сол себепті бөлісіңіздер, достар. Ендігі кезекте біздің алдағы уақытта болатын референдум жайында біздің талаптар бойынша қандай іс-әрекеттер жасауымыз керек, не жасауымыз керек, соның барлығын айта кетейін деп едік. Мен қазақша айтам, қазір сөз кезегін барлыққа берейін, барлық орысша өзі айтып жіберсе. Барлық, расскажите, пожалуйста, касательно 15 марта митинги, какие наши действия, что мы будем делать, к чему призываем, на митинги и так далее. Да, Заманбек, ты вначале сказал о том, что этот проект так называемой Конституции, мы от имени Координационного совета оппозиции говорим, что это продолжение этого проекта, Назарбаевского проекта «Суперхан». И поэтому отсюда идет народное название Конституции. И нам это не нужно доказывать, они это сами каждый день доказывают, и Токаев доказывает, и Назарбаев доказывает. Мы постоянно в эфирах, от эфира в эфир говорим о том, что Назарбаевская семья находится в Казахстане, назарбаевские олигархи являются самыми богатыми олигархами в Казахстане, его семья также является самыми богатыми, они живут в Казахстане, и, соответственно, все ключевые посты, на ключевые посты правительство назначает не Токаев, а назначает Назарбаев. Ну, в согласовании, естественно, Путина. Поэтому, уважаемые казахстанцы, не заблуждайтесь, и именно этот пятиязычный болван Токаев, он проталкивает именно эту идею Суперхана, которую еще вынашивал в 2000-х годах Назарбаевская семья. И вот они таким вот референдумом, по таким подаче вот это изменение Конституции, они туда впихивают вот эту должность вице-президента, который будет назначен именно не народом, не его марионеткими депутатами, а будет назначен именно Назарбаевым. И они будут использовать только Токаева для того, чтобы он поставил этого человека, а потом в процессе Токаев уйдет в отставку в этом году и, в крайнем случае, в начале следующего года. Поэтому, уважаемые казахстанцы, вы видите, что сегодня в стране идут репрессии по всей стране, идут запреты. Мы видели, как Токаевская администрация запрещает проводить различные опросы. Вот, в частности, в городе Уральске были оштрафованы активисты, которые хотели организовать наблюдение на этом референдуме. И то, что они атакуют также и Уральскую неделю, газету Уральскую неделю, то есть не дают публиковать ничего про этот референдум, никаких опросов. Это говорит о том, что Токаев с Назарбаевым хотят воплотить этот проект Суперхана. И вот таким образом они устраивают репрессии по всей стране, подключили всех своих проституток, артистов, депутатов, блогеров, которые
рекламируют эту проект Конституции, этот проект Суперхан. Вот, уважаемые казахстанцы, что нас ожидает. И мы призываем вас всех 15 марта не дать возможность, чтобы Токаев с Назарбаевым осуществили этот проект. И мы призываем прийти на избирательные участки ровно в 12 часов, проголосовать против, сложить гармошки в ваш бюллетень, чтобы это было видно хотя бы наглядно, и выходить на митинги с требованием: нет проекту Конституции, нету роста цен, который вас это касается, каждую семью, нет как бы принудительного мобилизации на военную службу, должна быть контрактная служба. Мы видим многие из примеров, когда наши как бы дети, мальчишки, как молодые казахстанцы, погибают в армии Казахстана. Это вот происходит именно в такой стране, авторитарной, диктаторской стране. Поэтому мы всех призываем прийти, быть активными и выходить на митинги, чтобы с требованием, чтобы что мы против этого референдума, что мы против Тухаева, что мы против Назарбаева, мы против того, чтобы содержать этих дармоедов за по 250 миллионов долларов на каждую семью, на Тухаевскую семью, и Назарбаевскую семью. Вот с такими требованиями мы призываем 15 марта. В противном случае Казахстан погрузится еще больше жестокую, такую авторитарную диктаторскую страну по подобию Северной Кореи. Вот что вас ждет. И будет в этом, после этих выборов они затянут гайки всем казахстанцам. Будет, в общем, в Казахстане будет жить невозможно. И поэтому мы призываем все гражданское общество выходить на митинги и требовать свои права. Да, спасибо, Варлок. Я бы хотел здесь добавить технические моменты, уважаемые друзья, в эфире озвучить, да, почему очень важные моменты. Почему именно в 12 часов мы приглашаем собираться. Вот, например, у нас многие казахстанцы говорят: если мы будем выходить на митинги, нас оштрафуют и много чего. Но в этот день референдум, и у вас есть возможность беспрепятственно проходить, гулять и идти по любому месту. 15 марта, в день референдума, у 6 миллионов, как минимум, казахстанцев есть возможность передвигаться, участвовать на этом референдуме, на голосовании. И наша задача сконцентрированно по всему Казахстану прийти ровно в 12:00 на избирательный участок и проголосовать против. И вот бумажка, бюллетень, да, проголосуйте против и вот так вот сложить в гармошку. Вот я сейчас складываю, можно, чтобы у меня быстро получилось, в эфире долго не уходить. Я все это быстро сделаю, как криво и так далее. Главное, чтобы вы понимали суть. Ровно в 12:00 приходим, голосуем против, затем бюллетень вот так вот делаем в гармошку, видите? И вот эту гармошку складываем в урну, чтобы мы все видели. Потом это нужно зафиксировать, фото, видео сделать, чтобы весь Казахстан видел, что мы против этой Конституции Токаева. Одним словом, маршрут, алгоритм действий повторяю заново, чтобы было у всех понимание, и отдельно мы вырежем. 15 марта, в день референдума, ровно в 12:00 приходим, собираемся на избирательных участках. Голосуем против, бюллетень складываем в гармошку, эту гармошку мы складываем затем в урну. Затем с 12:30 по 13:30 мы собираемся на местах сбора. В Алмате, в Астане и в Шымкенте все детально места сбора вы можете найти на наших каналах. Затем с 13:30 до 14:00 идем шествием в сторону митинга. В 14:00 митинги. В Астане это дворец Жастар. В Алматы это Старая площадь. В Шымкенте это на площади Аль-Фараби, перед торговым центром Аль-Фараби. В других городах, в областных центрах перед областными акиматами, в городах перед городскими акиматами, в районных центрах перед районными акиматами. Митинги.
Вот в 3 городах, в Алмате, в Астане, в Шымкенте, как только на местах митинга соберутся десятки, двадцатки тысяч человек, двигаемся в сторону акимата, заполняем акиматы, берем власть в свои руки, указы временного правительства, кого арестовывать и так далее. Все показано. Извините. Уважаемые друзья, казахстанцы, режим же Назарбаева-Токаева любит же такие цифры, да? Условно, вот Назарбаев ушел 19 года, 19 марта в 19 часов из президентства. Сложил полномочия и поставил на свое место свою мебель Токаева. Давайте сделаем так. 15 марта мы выходим на митинги. 15 марта, 15 часов, чтобы по всему Казахстану было объявлено, что режим Назарбаева-Токаева пал. Вот это действительно победа. Енді қазақша кішігірім қайталай кетейін. Здесь еще добавлю, уважаемые друзья, наши требования следующие. Нет росту цен, отменить призыв на срочную службу, только контрактная армия. Нет конституции Токаева. Свободу Марату Жиламбаеву, свободу всем политическим заключенным, арестовать Назарбаева и членов его семьи, отменить все привилегии Назарбаева и его семьи, конфисковать имущество Назарбаева и его семьи, выборность акимов, депутатов и судей всех уровней, поднять зарплаты, пенсии и пособия в 2 раза. Уважаемые казахстанцы, в стране проблем много. Все проблемы, которые сейчас по росту цен, по убийствам в армии, по разбитым дорогам, не забрали мусор, не почистили и так далее страну, это все последствия того, что мы в первую очередь не занимаемся политикой и дали этим бандитам, кровавому режиму Назарбаева-Токаева сесть нам на голову и делать, что они хотят. Поэтому мы сами можем это все поменять. Для этого нужно действовать. Поэтому создавайте скрытые ячейки, выходите на штаб. Ячейку создать – это не проблема. Создаете чат в Телеграме, добавляете в этот чат меня, Заманбека Тлеулиева, Ильдоса Насипекова. Это и есть ваша ячейка. Ячейку может создать и один человек. Надо действовать, только активными действиями мы можем добиться свержения режима Назарбаева-Токаева. Енді қазақша қайталай кетейін. Құрметті отандастар, 15 наурыз күні біз бүкіл Қазақстан бойынша митингге шығуға шақырып жатырмыз. 15 наурыз күні 6 миллионнан астам Қазақстан халқы осы референдумға қатысып өз дауысын бере алады. Сол себепті миллиондаған адамдардың келуі маңызды. Біздің Қазақстандағы мынау Қанішер Назарбаев-Тоқаев жүйесінің қылмыс жасап, миллиардтарды ұрлап, халықты өлтіріп отқаны біз Қазақстан халқы саясатпен айналыспағанымыздың, үндемей отырғанымыздың кесірінен. Сол себепті 15 наурыз өте маңызды күн. 15 наурыз күні барша Қазақстан бойынша дәл ровно сағат 12:00-де жаңағы сайлау учаскелеріне келеміз. Референдумға мынау Тоқаевтың конституциясына қарсы дауыс береміз жоқ деп. Одан кейін бюллетенді бұлай гармошка қылып жасаймыз. Көрдіңіздер ме? Міне гармошка. Осылай гармошка қылып жасаймыз да, бюллетенді жаңағы урнаға саламыз. Қарсы адамдардың көпшілік екенін көрсетуіміз керек. Сөйтіп, мынау Қанішер Назарбаев-Тоқаевтың референдумды тағы да даусымызды ұрлап жатқан фото-видеоларға түсіреміз. Одан кейін митингге дайындаламыз, шығамыз. Сағат 12-де келіп дауыс береміз, гармошка жасаймыз. Одан кейін 12:30-нан сағат 1:30-ға дейін жаңағы митинг орындарында жиналамыз. Алматы, Астана, Шымкент қалаларындағы барлығын біздің каналдардан көре аласыздар. Сол 12-ден 12:30-нан 1:30-ға дейін, 13:30-ға дейін орындарда жиналамыз. 13:30-дан 14:00-ге дейін митинг орындарына шествиемен барамыз. Астанада Жастар сарайының алдында митинг, Алматыда ескі алаңда митинг, Шымкентте Шымкент Плаза сауда үйінің алдында Аль-Фараби алаңында митинг. Басқа қалаларда, облыс орталықтарында, облыс әкімдіктерінің алдында, қалаларда, қалалық әкімдіктерінің алдында, аудандарда, аудандық әкімдіктерінің алдында митингілер. 15 наурыз
сағат 15:00-де мынау Қанішер Назарбаев Тоқаев жүйесін құлату туралы Қазақстанның әр өңірлерінде үндеулерімізді жариялайық. Міне осылай әрекет етуіміз керек, достар. Өте маңызды талаптар. Атап айтатын болсақ, біздің талаптарымыз: қымбатшылыққа қарсымыз, мерзімдік әскери қызмет жойылсын, тек келісім шарт арқылы әскер болсын, Тоқаевтың конституциясына қарсымыз, Марат Жыланбаевқа бостандық, барлық саяси тұтқындарға бостандық, Назарбаев және оның отбасы мүшелері қамауға алынсын, Назарбаев пен оның отбасының барлық артықшылықтары жойылсын. Қазіргі конституцияда Назарбаев пен оның отбасын Қазақстан халқы содержать етеді делінген. Назарбаев пен оның отбасының мүлкі тәркіленсін. Барлық деңгейдегі әкімдер, депутаттар және судьялар сайлану арқылы келсін. Жалақы, зейнетақы және жәрдемақылар 2 есеге көтерілсін. 15 наурыз барша Қазақстан бойынша митингілер. Мынау Қанішер Назарбаев Тоқаев жүйесін құлатамыз, достар. Ендігіде қоса кетейін дегенім, құрметті отандастар, уважаемые соотечественники, чтобы свергнуть этот кровавый режим, нам нужно мобилизоваться, действовать, организоваться. Поэтому мы говорим, смотрите фильм в Ютубе на канале Мухтар Аблязов. Путин отправил войска в Казахстан. Токаев пытал, расстрелял и кремировал казахов. Наша задача мобилизоваться и свергнуть режим. Для этого есть все. У нас есть политические программы, план свержения режима Назарбаева-Токаева, экономические программы, какую страну мы будем строить. У нас есть люди, которые готовы организоваться и мобилизоваться, чтобы свергнуть этот режим. Наша задача поддержать их. Для этого нам нужно собрать 60 миллионов евро. Это не пожертвование, это ваши инвестиции, вклад в будущее. Вы можете заработать в 100 раз больше. Если у вас есть возможность инвестировать свыше от 500 евро и выше, выходите на прямой контакт с нашим лидером Мухтаром Аблязовым. Инвестируйте, уважаемые друзья, в падение режима, заработайте в 100 раз больше денег и сделайте свой вклад для того, чтобы Казахстан поменялся, чтобы наконец-то вычеркнуть этот кровавый режим, выкинуть на свалку истории и построить крутую страну. Поэтому важно действовать. Құрметті отандастар, кімде-кім 500 евродан жоғары инвестиция жасай алатын болса, Мухтар Аблязов телеграм-каналына, Мухтар Қабылұлына байланысқа шығыңыздар. Мынау Қанішер Назарбаев Тоқаев жүйесін құлату барлығы өз қолымызда, бірігуіміз қажет. Бұл режимге қарсы күрес ұйымдастыратын бізде адамдар бар. Оларды қаржылай қолдау қажет. Сіздер қаржылық қайырымдылық жасамайсыздар. Сіздер қаржылық инвестиция жасайсыздар. 100 есе көп ақша табатын мүмкіндіктеріңіз бар. Өз инвестицияларыңызды жасаңыздар. Мынау Қанішер Назарбаев Тоқаев жүйесін құлатамыз. Вот что я хотел сказать. Барлык, давайте резюмировать и завершать эфир. Уважаемые казахстанцы, диктаторские режимы, а затем и монархические режимы, они не приходят сразу, они приходят постепенно. Сначала они у вас отбирают ваше право, вот такие, как назвал Заманбек, право на митинги, право на свободу слова, право там, на достойную жизнь. Дальше, вы при этом молчите. Дальше они забирают, повышают на вас налоги, повышают цены. При этом вся верхушка Назарбаевска, Токаевска, они богатеют с каждым днем, с каждым годом богатеют. Вы молчите. И потом они идут поступательно, теперь они хотят построить монархическое государство через это проведение этого фейкового референдума по Конституции и протолкнуть этот проект суперхана. Вот они к чему идут. И Токаев, и Назарбаев, они идут именно к этому. Поэтому, уважаемые казахстанцы, вы будете превратитесь все в рабов. Ваших детей будут отправлять на убой в армию, а в дальнейшем будут отправлять и на войну. Вот поэтому мы говорим, что 15 марта вы должны выйти и заявить о своих правах, о котором сейчас сказал Заманбек. Только так, когда вы заявите, тогда они
будут задуматься. И вот этот 15 марта как раз-таки сам этот режим Тухаева и Назарбаева, они сами создают такую ситуацию, когда вы можете законно выходить на митинги, приходить на избирательные участки и вот таким образом выразить свое гражданское неповиновение, сложив бюллетень в гармошку. И, кстати говоря, обязательно фиксируйте это на видео, фото, и фиксируйте, как там будут учителя, накидывать туда бюллетени, как они будут фальсифицировать. Это все мы должны показывать. Это и есть ваша гражданская активность. И вот только так мы можем, уважаемые казахстанцы, спасти нашу страну, спасти ваши семьи, ваши семейные бюджеты, спасти ваших детей в будущем, чтобы они жили не как рабы, а жили достойно и были достойными гражданами своей страны. Вот о котором мы об этом заявляем публично на наших сайтах, о том, что мы хотим построить именно парламентскую республику, власть для народа, вашу власть, ваши представители с ваших регионов должны быть как руководителем этой страны. Вот наша позиция такая. И поэтому 15 марта это будет исторический момент. Выходите. Если вы еще раз промолчите, то в будущем эта страна превратится в такую монархию, где будет вечно править назарбаевская семья через Даригу, через других его родственников, через его олигархов, неважно. Но это будет проект Суперхана, осуществиться 15 марта, если мы все проигнорируем этот референдум. Да, уважаемые казахстанцы, 15 марта митинги по всему Казахстану. Свергнем кровавый режим Назарбаева Токаева. Всем рахмет, сау болыңыздар, мы завершаем. Алла Казахстан. Режиму осталось немного. Но время нахождения режима у власти зависит от вас, от вашей активности. Когда мы будем активны, будем энергично действовать, помогать нашей оппозиционной организации, власть падет немедленно. Поэтому, уважаемые друзья, помогайте, финансируйте и, важно, зарабатывайте. Все 17, 18, 19, с 20 года, даст Бог, очень будет у нас хорошо.